Мы живем в огромной стране с самой разнообразной гастрономической культурой. Десятки народов и сотни национальных находок, будь то тульский пряник или башкирский мед, сибирские пельмени или остинские пироги. Северная Осетия принимает участие в первом национальном конкурсе «Вкусы России». 508 заявок из 79 регионов России принимает участие в первом национальном конкурсе региональных брендов продуктов питания «Вкусы России» при поддержке Министерства сельского хозяйства Российской Федерации. Самым важным является рассказать широкому слою населения всей нашей страны о брендах. То есть если сегодня в каждом уголке нашей большой родины России будет известно об остинском сыре и остинских пирогах, это, естественно, скажется положительным образом на имидже самой республики, на популяризации самого продукта, на его сбыте. И самое главное, это будет содействовать привлечению туристов к нам на родину. Ну и, конечно, производители ощутят на себе разницу, им будет легче продавать свою продукцию. И будем надеяться, что у них в это сложное время увеличится и прибыль. Республика представила 4 продуктовых бренда – остинские и аланские пироги и остинский и аланский сыр. Как испечь национальное блюдо, давно ставшее визитной карточкой республики, мы узнали у Магули Плиевой. Берем 450 граммов теста. У нас выход. Кило 100 пирог. Перед Пасхой же почти месяц, даже больше бывает. Тогда делаем чисто аланский. Там ничего не добавляем. Ни яйцо, ни молоко, ничего. Соль, мука и вода. Да. Постные. Производство молочной продукции – одна из основных отраслей сельского хозяйства республики. Стабильно развивающееся предприятие «Молоко Осетии» производит и выпускает молоко, сметану, творог и, конечно, сыр. Главный технолог предприятия Индира Калагова рассказала о процессе создания настоящего остинского сыра. Любой сыр, он солится. Здесь готовится рассол. Вот в этой. Дальше для каждого сыра на разных этапах тоже разный рассол. Он разной концентрации. Поэтому несколько солильных бассейнов вот таких. Потом его достают, обсушивают, вакуумируют. Остинский сыр после рассола еще созревает в камере созревания. Целью конкурса станет знакомство потребителей с многообразием вкусов России. Это отличная возможность показать потенциал развития региональных брендов продуктов питания. В рамках вот этого конкурса мы собрали в Союзе всех производителей, которые есть, как крупных, так и поменьше. Сейчас идет работа над именно брендами. В данном случае пироги и сыр – это продукт, который уже сформирован, оформлен, который уже можно и нужно поддерживать. Но остинское пиво является слабоалкогольным напитком с небольшим, но содержанием алкоголя. Поэтому в рамках данного конкурса мы его подать не могли. В случае победы будет помощь как производителям, там и самим брендам на продвижение в российских регионах. В конкурсе участвуют органы управления агропромышленным комплексом субъектов Российской Федерации, региональные отраслевые союзы, объединения производителей и сельскохозяйственные потребительские кооперативы. Конкурс привлечет внимание к достижениям малого и среднего бизнеса в сфере агропромышленного комплекса и поможет создать новые точки роста и развития для сельских территорий регионов России. 8 финалистов будут выбраны методом народного голосования. Отдать свой голос за «Вкус России» можно на сайте вкусыроссии.рф до 2 декабря включительно. Важен каждый голос. Даяна Калухова, Александр Будаев, Диана Кабалоти специально для программы «В итоге».